Здравствуйте, дорогие ребята, это снова я, Николай Германович. Надеюсь, соскучились, я очень. Сегодня мы нарисуем опять же простой рисунок, опять же с помощью подручных средств, в прямом смысле слова, с помощью наших рук. Те, кто правша, используют левую руку, те, кто левша, соответственно, правую руку. Я правша, поэтому я буду в качестве пособия пользоваться левой рукой. Ложим ее вот так вот на листок. Можно поближе показать, чтобы всем видно было. Так вот, то есть большой палец отвернут конкретно и, соответственно, остальные два пальца друг к другу прижаты, между ними вот так вот. Дальше мы берем фломастер и проводим, внимательно смотрим, начинаем вот отсюда от ладони. Проводим вот так, и здесь мы руку убираем. Дальше мы берем, опять же, и продолжаем эту линию вот так вот и вот так вот. На кого уже становится похоже? Правильно. На него, на птицу. Продолжим его. То есть мы сделаем одно крыло, покажем корпус. Дальше мы дадим перышки. Покажем, ребята, что это у нас хвостик. Здесь мы, так сказать, отделим шею от туловища. Рисуем глаз и клюв. Что не хватает? Правильно. Вот лап не хватает. Вот у нас получился фактически голубь мира. Чтобы он был голубь мира, сейчас мы еще и ветку дадим из зелени. В клюв. Вот так вот он. Вот, теперь опять же, как его, какими цветами, как сделать это чисто ваша фантазия. Я, как обычно, как вы знаете, начинаю всегда с окружения, с фона. Вот. Делаем небо голубое, траву зеленой, солнце красным и желтым. Опять же, берем акварель, синий или голубой, растворяем водой. Акварель любит воду, в переводе с греческого аква это вода. Я уже вам не раз говорил. Поэтому воды не жалеем, но нарисованный рисунок не залазим. Аккуратно, внимательно следим, чтобы не затекало на изображаемый объект. В данном случае на голубь мира. На голубя мира. Я показываю, естественно, быстро. Мы не торопимся. Все остальные, когда делаем, не торопимся. Делаем спокойно. Так, здесь оставим место для солнышка. Мы сделали небо вокруг, теперь дадим солнце сразу. Вот это я тороплюсь, поэтому краска у меня кое-где подтекает. Не обращаем на это внимания. И, как еще раз говорил, не торопимся, спокойно все делаем. Вот. Дальше наша задача, что называется, немножко голубя раскрасить, подсвистить. Но я предлагаю, не знаю, там крылышком дать что-нибудь яркое. В общем, тут полностью ваша фантазия, какими цветами, в каком количестве и как делать это все, ребята, полностью зависит от вашей фантазии, от вашего желания, от вашего, в конце концов, настроения даже. Вот.
еще на крыльях дадим пару перышек. Где-нибудь вот здесь вот. Можно было и полностью белым его оставить, в принципе, это уже я, что называется. Вот так вот. Дадим еще ему глаз, цвет глаза, да, пусть синий будет. Ну, собственно, на этом считаю, что оставить, пусть сохнет и летит дальше. Ну, на этом все. Увидимся в следующий раз. Надеюсь, уже здесь, воочию. До свидания.